самое главное потеряться, но при этом потеряться в лесу. Нужно стоять на одном месте, а если медведя увидишь, тогда взять варенье малиновое или какое-то еще, дать ему на обмен. Но дальше не убегать, просто тихо уйти, а когда сам медведь уйдет, на то место, где потерялась, остаться. Они в походах обязательно берут рюкзаки, все вещи, там теплую одежду зимнюю, кружки, тарелки. И еще, конечно же, сачки, чтобы ловить бабочек. Они идут, устают, бывает. Они идут, узнают новые цветы, узнают много новых фраз, все такое новое узнают, чего они не видели.